Всем доброго времени суток. Ну что, ребята, за окном выпал снег, похолодало. На носу каникулы, у сына отпуск. И у нас опять кашель. Ну что, будем делать сироп от кашля. Что нам потребуется? Луковица, сахар, чашечка, куда будем крошить. Сахар, конечно, можно заменить медом. Но с учетом, что мед бывает разный, может быть аллергическая реакция, я буду использовать обычный сахар. Приступаем. Сейчас я почищу луковицу и нарежу ее. Так, ребята, луковку нам надо будет пошинковать. Вот такие не очень мелкие и не очень крупные долечки. Можно, конечно, пропустить и через мясорубку, но это будет уже кашица. Когда этот рецепт я узнала, я делала, но тут уже получается просто приходится есть кашу луковую с сахаром. А так из таких вот половиночек луковый сок будет выходить гораздо лучше в сироп. Ну что, нашинковали. Берем кружечку, на дно насыпаем сахарочек и слоями укладываем наш лучок. Каждый слой пересыпаем сахаром. У кого нет аллергии на мед, можно сделать с медом. Будет еще полезней и эффективней. Потому что лук обладает противомикробным действием, плюс витамины. Ну и мед, сами знаете, более полезный. Но с учетом, что у меня у некоторых аллергии на мед, и мед бывает разный, я рисковать не буду. Я буду уже делать, как делаю обычно детям своим много лет, пересыпая сахаром. Сложного ничего нет. Рецепт довольно-таки простой. Кто-то скажет: фу, сахар и лук вещи несовместимы. Нет, ребят. Получается сироп довольно-таки такой, не скажу, что противный. Вот так вот пересыпаем. Вкладываем полностью весь лук. Засыпаем еще сейчас сверху. Сейчас все соберу. Все долечки от лука. И засыпаем все сахарочком. И оставляем нашу чашечку, пока лук не выделит сок. И у нас не получится с вами сироп. Ну вот, ребят, лук постоял у меня и дал сок. Смотрите, вот он наш лечебный сироп. Можно принимать 3 раза в день. Но я своим детям ставлю на стол и разрешаю безмерно. Захотели — подошли. Ложечку. Рецепт простой. Сложного ничего нет. И все как бы ингредиенты у каждого есть дома. Так что лечите кашель. Всем крепкого здоровья и давайте не болеть. И всем пока-пока.